Привет, меня зовут Лилия, и вы на канале Лилия DIY Art Stories. В этом видео сделаю подсвечник и украшу его осенней цветочной композицией. А добавив всего 2 элемента, он может стать украшением на Хэллоуин. Беру обычную стеклянную банку, у меня она объемом 2 литра. На фетре черного цвета обвожу донышко банки и вырезаю получившийся кружок. И вырезаю еще один такого же размера. Один из кружков приклеиваю на донышко банки, используя термоклей. Шпагат черного цвета наклеиваю на банку. Полоски располагаю с наклоном. В этом ряду будет 8 полос. И наклеиваю еще один ряд, тоже из 8 полос, но располагаю их наклон в противоположную сторону. Вторым фетровым кружком заклеиваю дно банки. Фетровой полоской шириной 2 см оклеиваю горлышко. Получилась вот такая баночка. Из пенополистирольной плиты толщиной 2 см вырезала 2 кружка диаметром 13,5 см каждый. Можно использовать пенопласт толщиной 4 или 5 см. У меня не было, поэтому я свои кружки буду склеивать между собой, а также приклеиваю к ним кусочек гофрокартона. Верхнюю часть срезаю под углом, придавая некоторую округлость. Это будет крышка фонарика, на которой будет располагаться цветочная композиция. Чтобы крышка держалась на банке, полоску гофрокартона размером 4,5 на 32 см сгибаю, а затем скручиваю и склеиваю в кольцо. Предварительно нужно примерить и оставить зазор для фетра, которым оклеиваю получившееся кольцо. Кольцо приклеиваю на крышку. Вот так получилось. А теперь сделаю маленькие тыквы для своей композиции. Я взяла трикотажное полотно и вырезала полоску размером 12 на 21 см. Полоску склеиваю по короткой стороне. Теперь по одному из срезов прокладываю короткие прямые стежки, а затем стягиваю срез и зашиваю его.
Выворачиваю получившийся мешочек и такие же стежки прокладываю на другом срезе. Вкладываю внутрь синтепух. Можете взять любой другой наполнитель. Набить нужно достаточно плотно, тогда тыковка получится без морщинок. А теперь затягиваю и зашиваю. Толстыми нитками в цвет трикотажа создаю углубление на поверхности. Точно так сделала еще 2 тыковки. Одна из них размером немного меньше. Из бумажного полотенца сделаю тыквенные хвостики. Использую густой клей ПВА, которым промазываю салфетку. Неплотно скручиваю в трубочку. А затем плотно перекручиваю, не доходя немного до конца. Этот кончик сплющиваю, делая небольшую площадочку. Вот такие хвостики получились. И приклеиваю их на тыковки. И вот такие получились тыковки. И теперь буду собирать композицию. Для нее использую разные искусственные ветки, искусственные яблочки, ягодки. И буду добавлять еще веточки различной зелени в процессе работы. Тыковки, а также другие короткие веточки закрепляю на деревянные шпажки. Сначала располагаю ветки яблок, а между ними тыковки. Все элементы втыкаю в пенополистирол и располагаю их куполообразно. Просветы заполняю мелкой зеленью, которую тоже наращиваю тонкими деревянными шпажками.
Если у вас, как и у меня, просветы еще остались, то их можно заполнить, например, сизалевым волокном. Для этой цели еще можно использовать и другие декоративные флористические материалы – лыка, мох или рафию. А теперь внутрь банки фонарика можно вложить светодиодные свечи. А еще можно превратить в украшение на Хэллоуин. Для этого достаточно вырезать из картона черного цвета фигурки паука и паутины и разместить их в композиции. Паука подвесить в банке, а паутину разместить на букете. Если вам понравилась такая идея оформления осеннего букета на фонарике, буду рада вашим лайкам. Оставляйте комментарии и делитесь впечатлениями. Они помогают развиваться этому каналу. Всем спасибо за внимание и, как всегда, жду на своем канале.